вечер. Мы оказываем услугу цветы для тебя. И так как знаем, что у вас сегодня прекрасный юбилей, и собрались самые близкие, люди, которые вас уважают и любят. И этот букет цветов для вас. И хотим спросить, если вы сможете угадать, от кого? Я не знаю. Мы поможем вам. Это, по-моему, друзья. Друзья. Из Молдавии. Давайте тогда по очереди. Расскажите про себя, вот про ваших близких, друзей. И, друзья. Да. И мне кажется, они здесь. Ага. Виорика Сережа, наверное. Да? Почему вы так решили? Не знаю. Тогда послушайте поздравления. Будь самой веселой и самой счастливой. Хорошей и нежной, и самой красивой. Будь самой внимательной, самой любимой, простой, обаятельной и неповторимой, и доброй, и строгой, и слабой, и сильной. Пусть беды уходят с дороги в бессилии. Пусть сбудется все, что ты хочешь сама. Любви тебе, веры, надежды, добра. 50 – это не возраст, это мудрость и расцвет. Поздравляем с юбилеем, пусть тебе всегда везет. С уважением, семья Бежан. И семья Брязу поздравляет вас с юбилеем. Спасибо большое. Угадала. Они здесь? Да. Так, они хотели вам подарить еще много эмоций и слезы от счастья. Спасибо большое вам. Спасибо большое, дорогие мои любимые друзья. Я очень рада. Аллочка, еще раз поздравляем. Мы тебя любим. Плакать не надо. Будь счастлива и любима. Первая фотография – это свадебная. Дальше я с мужем. Здесь невестка с сыном. Школьная фотография вверху. Свадебная – это внизу в этих сына, это как фина получается. Я с внучкой дальше. Мои дети, двойняшки. Вон в углу. Это я с братом своим покойной маленькой на стуле. Это мои двойняшки внизу. Там море, это муж мой. Это внучка первая. Вон. Это дети. Вон первая внучка. Там на море мы. Внизу, получается, две племянницы мои, Марьяна и Диана. Рядом дочка с сыном. Вверху с племянницей вон. Вот рядом тоже дочка со мной, она сейчас в России. Не смогли приехать. Я невестка с внучкой вон, я маленькая. Это она в углу, это я маленькая, да. В углу вон, в самом низу, это нам 30 лет было. 4 года назад. И рядом я тоже с покойным братом моим. Летают стаи белых птиц, но душа не знает никаких границ. Вечною весною пусть она цветет и
днем рождения.